Музыка, поскольку я не знаю автора, народная. За окошком ночь настала, где-то вспыхнули зорницы. Книжка за день так устала, что слипаются страницы, засыпают понемножку предложения и слова, и на мягкую обложку опускается глава. Восклицательные знаки что-то шепчут в тишине, и кавычки по привычке раскрываются во сне. А в углу в конце страницы перенос повесил нос, он разлуку с третьим слогом очень плохо перенес. Недосказаны рассказы, недоеден пир горой, не дойдя до этой фразы, на ходу заснул герой. Перестало даже пламя полыхать в полночном мраке, где дракон с одной драконшей состоит в законной драке. Никого теперь не встретишь на страницах спящей книги, только медленно плетутся полусонные интриги. Дремлет юная невеста по дороге под венец, и заснули середина и начало, и...